Слава Иисусу Христу, Господу нашему, навеки Богу Святому. Хотел поделиться таким с вами откровением, что каждый человек – это Божий храм. Если в тебе есть Божий Дух, если в тебе есть Слово Божие, если в тебе есть Дух истины, как же получить этого Духа? И этого Духа можно получить только через Божьих апостолов, через истинную церковь и через Слово Божие, которое Бог дал через своих пророков и апостолов, называется Библия. И все прекрасно знают, что вот этот храм, в котором мы ходим, в один прекрасный момент мы все оставим. И все зависит от самого человека. Либо он, когда оставит храм, его заберут ангелы на небеса, унесут во славу Божию в Царство Небесное. Либо его заберут черти и утянут на муки вечные в пекло. И как вот большинство сейчас религиозных обществ, которые говорят, мы с Богом, Бог с нами, мы верим по-своему, там и все остальное. И они думают, что они с Богом. Но Иисус Христос, когда пришел, Он на эту землю, и Он показал вот этим всем книжникам, фарисеям, которые верили в Бога по-своему там и пребывали в своем лживом учении, и этим лживым учением они сбивали людей с истинного пути. Он им сказал, что вы сборище сатанистов, ваш отец дьявол, вы черти, вы исполняете похоти отца вашего, а не исполняете Божию волю и Божий план. И когда Иисус Христос принял духовное крещение, и Он был возмущен Духом Святым Он был возмущен Духом в пустыню для искушения от дьявола на 40 дней и 40 ночей. И дьявол, зная, что Иисус Христос, Он же долго не ел, и приходит и дает ему 2 камня, говорит, ну ты ж не ел, говорит, повели этим камням сделаться хлебами. Иисус Христос посмотрел на него и говорит, с чего ты взял, что я не ел? Не всяким хлебом будет жить человек, но всяким исповедующий Слово, исполняющий Слово Божие, исходящих из уст Божьих. И дьявол удивился, отошел от него, потом его поставил на крылья храма и говорит ему, если ты Сын Божий, бросься вниз, ибо написано, ангелам своим заповедает о тебе, на руках понесут тебя, да не прикнешься камень ногой твоей. Это имеется в виду то, что сам сатана, сам дьявол, он искушал Господа через Библию, через Слово Божие. Но Иисус ему сказал, Господу Богу одному поклоняйся, написано, Господу Богу одному поклоняйся и Ему одному служи. И дьявол его 3-й раз искушал. Он его поднял на весьма высокую гору и показал ему все царство во мгновение времени. И сказал, поклонись мне, и все дам тебе. Все, что видишь, все вот это вот царство, все принадлежит мне, и я дам тебе. Но Иисус ему сказал, отойди от меня, сатана, ибо написано, не искушай Господа Бога твоего. И теперь я хотел такой
один моментик внести. Вот так вот люди, особенно верующие, которые говорят, что мы верим, в кавычках, типа, и Бог с нами, не искушайте Господа Бога, а исполняйте волю Отца нашего Небесного, служите Богу, служите людям, спасайте людей из этого темного мира и проповедуйте Слово Божие до края земли, как Господь заповедал своим апостолам. И присоединяйтесь к нашей международной миссии Слово Божие, там, где вас научат исполнять волю Божию, наполнитесь Духом Святым, освободитесь от всех этих нечистых и злых духов, депрессии, апатии, ужаса и всего остального. И наши пастыря Станислав и Юлия Салтаненко наполнят вас духовным учением, наполнит вас светлой, чистой истиной и научит вас жить по Божьему закону, по Божьему воле, и вы станете учеником Иисуса Христа. И исполнять волю Божию, это имеется в виду спасать людей через Слово Божие, через проповедь, через свидетельства свои. И будьте благодарны Богу всегда за все, всегда благодарите Его, и Бог всегда защитит вас. Да благословит вас Бог, где бы вы ни находились. Пусть Бог вас хранит, оберегает, защищает, помогает и наполняет ваше сердце духовной пищей. Аминь.